Сейчас буду дома наводить порядок. Мы поели, позавтракали, точнее, съездили к доктору, потом приехали, сразу позавтракали. Сейчас я буду дом приводить в нормальное состояние. Муж у меня подрабатывает сейчас, там ему привезли большой джип, и он там работает с ним. Вчера приходил тот человек, который нам делал камин, и он тут все нам измерял, мы все думали, как и что мы будем делать, нам прислали одну фотографию дизайна, то есть не прислали, а как вариант, знаете, чтобы мы могли посмотреть, как и что можно сделать, вот, нам очень понравилось, кстати, такой вариант, который нам прислали, я вам пока еще показывать ничего не буду, потому что, ну, как знаете, не знаем, что получится, что не получится, вот. Лучше уже, когда мы начнем это все делать, я вам покажу сам процесс и в конце концов, естественно, покажу, что у нас получится в конце. Я надеюсь, что будет все хорошо и красивенько. Вот, нам замерили, сколько нам нужно плитки, нам еще нужно делать гипс. Сначала я вообще не поняла. Сначала нам сказали, что нужно сначала сделать камень, то есть обложить, как это правильно сказать, облепить, обложить камнем камин, а потом уже сверху делать гипс. Или вообще там, где мы хотим делать гипс, это то есть уже потом. Сейчас, когда мы посмотрели другой дизайн, нам сказали, то есть наоборот, надо сначала все делать гипсом, подготавливать, а потом уже это все работать с камнем. Ну, короче, вот нам дали, нам нужно 7 метров, как это называется, вот таких вот маленьких кирпичиков, которые мы хотим. Кстати, похоже, вот как у нас здесь на обоях, вот это, вот такой, даже цвет практически такой же. Вот такие вот кирпичики мы будем покупать. То есть это обои, а на камин, естественно, мы будем покупать натуральную плитку такую каменную. Вот, нам нужно 7 метров. Сколько это стоит, мы не знаем. Так что поедем. Наверное, сейчас муж закончит свою подработку, мы поедем, все как бы решим этот вопрос, но, по крайней мере, узнаем, какие сейчас цены и так далее. Да, и, естественно, не только плитку нам нужно будет покупать, но еще и камень. Камень, гранит, как он еще называется, там, не знаю, кейсар. Вот сюда нам нужна такая вот ступенечка будет, и наверх мы решили не делать. Вот. Да, кстати, авокадо мой отошел, я его поливаю, пошли новые листики у нас в рост, но вот эти вот листики, которые поменялись в цвете, они как будто высохли. Я не знаю, я один убрала, но эти я не буду трогать, не знаю. Ой, сейчас чихну. Будь здоров. Так что, как бы, не знаю, пускай они так уже, если отпадут сами, так отпадут. Вот. Ну, а так все нормально. Надо его, наверное, сегодня полить, хотя здесь вода. Ой, вода, земля такая влажная. Может быть, сюда ему нормальной земли добавить? Не знаю, короче. Не хочу, чтобы он помирал. Хочу, чтобы он рос. На плоды я там не рассчитываю, но хочу, чтобы он рос. В следующей неделе у нас, ну вот буквально воскресенье, завтра вечерний праздник, и послезавтра выходной, Суккот, последние дни уже Суккота, и все, я надеюсь, нам привезут шкаф под телевизор, эту тумбочку, наконец-таки, и стол. Я очень на это надеюсь, потому что мы уже ждем, я уже думаю, что прошло больше 35 дней, хотя нет, мы все-таки в начале октября ездили, да, все это выбирали, покупали, значит, еще не прошло 35 дней. Наверное, пойду сделаю себе кофейка, я сейчас дома одна, и поэтому, когда я одна дома, я хожу такая, знаете, с угла в угол, хотя дел очень много дома, дел всегда дома очень много. Женщины меня, наверное, понимают в этом смысле, что касается дома, то дома дела не заканчиваются. Да, я же хотела сказать, что почему я дома сама, мужа-то я сказала, что он подрабатывает, а пацаны пришли и друзья, одноклассники, вот где-то так 5-6 пацанов, и они пошли на улицу, взяли деньги и пошли на улицу, вот. Я тут в перчатках мою туалеты. Окна были очень грязные, особенно решетки. Здесь окно я не могу вытаскивать, а решетку не могу вытащить, поэтому мою. У меня всегда здесь такой поток воды. Решетка была очень грязная, потому что был дождь и был хамсин, то есть ветер с пылью, ветер с песком. Все это забилось в решетку, конечно, вот. Я все теперь помыла.
Вот прям у меня так вода льется. Обожаю вот такую вот прям вот мокрую уборку. Тогда действительно такое ощущение, что чистота и порядок, все вымывается, ни единой пылиночки не остается. Так как у нас частный дом, то я могу себе позволить вот такой вот потоп. У нас есть специальный выход. Мне сделали здесь, и в душе у нас то же самое, есть специальный выход. Вот здесь тоже помыла окно и решетку. Муж очень хочет поменять вот этот душевую кабинку, но она мне очень нравится, просто нужно купить специальное какое-то, не знаю, чистящее средство для нее, хотя очень хорошо вот это вот стекло вымывается лимоном. Вот, так что просто надо ее хорошенько вымыть, и все. Периодически я это делаю, но уже давно этого не делала. Сейчас я хочу спуститься вниз и посмотреть на ту машину, которую муж мой делал. Хочу посмотреть, какая она изнутри. Мне очень интересно. Такой джип Hyundai. В машинах вот такие вот люки классные. Я в перчатках. Какая красота. Капельки от водички. Я сейчас нахожусь в супермаркете, приехала со свекровью, делаю покупки. Сегодня день рождения у племянницы моего мужа, и ее мама хочет ей делать сюрприз, и они хотят делать шашлыки у нас на крыше. Вот, поэтому я купила всякие разные неполезные сладкие воды газированные, такие как кола, фанта. Я спросила просто, что ей надо помочь, что там не хватает. Она мне сказала купить напитки. Вот, так я купила. Пацанам покупаю сейчас их любимые йогурты, как всегда. Скидка 3 на 12. Возьму 6 штучек им. Так, что бы еще такого вкусненького взять? Не знаю. Я вроде не голодная, но хочется чего-то вкусненького. Возьму такие 4 штучки. Мужа ж тоже кормить надо чем-то. Или вот такие вот Пейсексман новые, кстати. Попробуем. Вечная дилемма. Какие печенюшки выбрать? Хочется что-нибудь новенькое и вкусненькое. Но не хочется так, чтобы, знаете, купить что-то новенькое, но было невкусное. Много всяких разных таких, какие-то интересные с начинкой. Такие вот никогда не покупала. Не знаю, что я побаиваюсь покупать. Вот эти мы всегда покупаем. Вот эти печеньки вкусные. Мне нравятся. Вот эти вкусные, но они чересчур прям уж сладко-приторные. Вот эти ничего так. Но мне смущает то, что картонка не вот в целлофане, не в пленке. Не знаю. Такое ощущение, что открыли, убрали оттуда, знаете, несколько штучек и закрыли ее обратно. Не знаю. Ладно, сейчас буду что-нибудь брать пацанам своим. مش هون كان عندي انتبهت مذبح قبل وين مذبح؟ كلبشها أو اليوم شفتها؟ وين؟ جميل. بتنزل هذه اللي جبتها قد إيه؟ جميل. أختها. مقبلة الأجنبي. هاي واحدة. هاي 690. بس هذول أحلى. هيك بتيجي كل واحدة لحال ولا عذاب؟ في كمان وراء. اوكي. يمكن هذا هو حسام. هيك هذا هو كمان بالصورة مش رايح مبين أكتر. معقول هذا. هذا
هذا كمان حلو. Кстати, как наш душ. Точно такой же узорчик у нас. Вот это посередине, это внизу темный цвет, вот это светлый. 90 шекелей на метр. Кстати, один из дорогих, вот эти по 80, этот вот 65, наш вот это 90. Вот этот еще тоже 90. 90. Дороже 90 и нету здесь. Вот, то есть наш из самых дорогих. Класс. Вот и наш. Мне понравилась тумбочка такая в наш маленький туалет. Вот так мне очень понравилось.